Всем доброго время суток, привет всему ножевому сообществу. Хочу поделиться с вами очередной своей поделкой. Вот такой клиночек, изготовленный на составе 4Х13, твердость его составляет 58-59 единиц по Роквеллу. Длина клиночка 117 мм, ширина его значит, 30 мм, толщина в обухе 6 миллиметров mm. но толщина ничем она не обусловлена просто мне не было возможности прошлиповать, поэтому я его заточил с такой толщины заточенный клиночек э, в клин сведенный до 0,5 Режущая кромка 30 градусов. Заполированный в зеркало. Как видите, отражение. Вот. Рукоятка. Это березовый кап стабилизированный в области больстера красное дерево ну вот так вот выглядит рукоятка такого зеленоватого оттенка испытаний клинок не проходил никаких ну в принципе как порезать бумагу так как говорится колбасу да хлеб Бумагу рейтет вот он так, без всяких загиров. Дождемся тепла, возьмем на рыбалку, а там он покажет, чего он из себя представляет. Вот. Всем спасибо за внимание, пока!